Добрый день, дорогие зрители моего канала. Вот и подкрался тихо и незаметно ноябрь. Так и вся наша жизнь, будто осенний ветер, пролетает очень быстро, и мы только успеваем оглядываться назад и понимать, что после 50 наши годы летят с огромной скоростью. 2 недели тому я показывала вам здесь вот это местечко, все желтое, яркое, красивое, наш дубовый лес. А сейчас вот оно все то ноябрьское, мрачное и некрасивое. Но у природы нет плохой погоды, и мы с Рексом идем на дачу. Рекс, охранник. Мы с Рексом идем на дачу. Любимое дело среди осеннего листопада походить, побродить по лесу в поисках грибов. Люди собирают опята. Я здесь на раскорячке знаю места, где растут опята. Но некогда, пойду лучше чем-нибудь полезным займусь на даче. Это надо туда заходить вглубь, тратить время. Дни сейчас короткие, поэтому не буду я туда спускаться. Сейчас вот краешком здесь вот посмотрю. Так, стоп. Девчонки, вот это как раз и есть зонтики. Говорят, они очень-очень вкусные. Рексик, ну что, будем брать? Что ж ты лапой-то насыпал? Давай его возьмем. Супа наварим. Смотрите, вот это и есть зонтики. Говорят, их даже не нужно отваривать. Просто брать и жарить. Они настолько съестные, они настолько, в общем-то, не ядовитые ни капельки. Ну что, Рекс, давай погуляем, здесь зонтиков хотя бы наберем. Как Алевтина говорит, не важно насобирать грибов, важно походить по лесу, пошуршать листвой, подышать свежим воздухом. И вот это вот самый интересный процесс. Прогулка по лесу, по осеннему, унылому, ноябрьскому лесу. Я приняла решение, сейчас не буду подниматься туда вверх, я сейчас пойду вдоль тропинки и поднимусь там в конце этой тропы, где мы раньше вот той тропой и ходили. Там пошел мужчина. Ой, за водой не страшно, тем более с таким собакой. Понятно, что не страшно с охранником. Сейчас пойдем поищем по тем ложбинкам грибочки. Может, там опять найду. Все равно мне эта дорога по пути как бы. Или там поверху идти по подлесам, или здесь по лесу. Ну что, Рексик, давай, путь, пойдем. Пойдем. Грибы, они как земляничные лесные поляны. Или они есть, или их нет. Если попал первый на такую поляну, или грибную, или земляничную, то это все будет твое. Мой отец жил по принципу: кто рано встает, тому Бог дает. В 4 утра, в 5 он всегда ехал на велосипеде в лес. И все первые грибы и первая земляника были его. А потом уже, когда приходишь, понятно, что земляника так быстро не поспеет, и грибы так быстро не нарастут. Поэтому говорить, вот там грибов полно, это ни о чем. Грибов полно для первого грибника, а потом уже пусто. Так, ну что, пошли мы дальше. Тоскливо скрипят старые деревья, дубы. И как в сказке про Бабу-Ягу, почему-то эти мотивы появляются в мыслях. Но сейчас еще не так тоскливо, как в конце ноября. И еще есть зелень, и тихо сыпется листва, последняя не опавшая листва.
Вы знаете, что уникально? Нету даже ядовитых грибов, поганок. Вот ничего нету, от слова совсем. Вот такие гиганты, дубы, которым много-много лет, говорят, что их еще Хрущев высаживал, или не сам Хрущев, при Хрущеве. Много дубов уже попадало, то ли от старости, то ли от сырости, а может быть, наоборот, были засушливые годы. Неизвестно, но явно им что-то не подошло в климате. Мужчина уже назад идет с водой. В лесу тихо, а вообще появился ветер. Даже если грибов не наберем с Рексом, то прогуляемся по чистому воздуху лесному. Здесь пахнет грибами. Это так преет осенняя листва. Вчера вечером прошел дождь, хороший дождь. И сегодня снова влажно. Я даже не рискнула ехать на велосипеде. Решили пройти пешком. Это здесь, на этих холмах, весной очень много подснежников голубых. Пролески мы их называем. Совсем случайно я сейчас посмотрела попавшийся мне канал случайной блогерши о том, как она переехала, я так поняла, к себе на родину, где-то там на юг. Я даже и не знаю где, неважно. Меня зацепило то, что она купила, у нее уже была там какая-то дачка, купила рядом брошенный участок в 10 сотых, и там полуразваленная хибара какая-то, избушка на курьих ножках стоит, достроечка к ней. И вот она решила в этой хибаре зимовать. Привезла мебель, холодильник, стиральную машину, все. Там есть вода и все коммуникации, как ни странно, то есть и сливы, и газ, и свет, все это есть. Единственное, что страшный старый дом без окон. Она их просто затянула пленкой. И вокруг вот такое все заросшее, заброшено, с бузиной, со всякими падалищными ветками, перегнившими, не перегнившими, куча листвы и куча камней. Она вот это все таскает, себя не показывает, но как она это все убирает, показывает. Люди ей пишут в комментариях, зачем все это. И я как бы понимаю, что этот вопрос и ко мне. Вот зачем мне все это? Она отвечает, вы знаете, я люблю все это. Мне нравится вот это вот все превращать потом в красивое. И судя по тому, какой она поставила кованый забор, кованые ворота с каким-то там выкрутасным рисунком, то у нее есть на это средства. Я так поняла, что она еще работает. И вы понимаете, она ищет красоту в простом, в красивом, и потом же вот из ничего сама своими руками делает эту красоту. Ну, это уж точно и обо мне в какой-то мере. Мне просто это нравится. Я об этом мечтала. Мечтала, когда пойду на пенсию, вот заниматься сугубо только дачей. Из самого простого делать какую-то незначительную, маленькую красоту, которая может быть только мне и заметна. И меня это радует, и это окрыляет, и дает силы, особенно сейчас, в это трудное время, какое-то такое тяжелое, бесперспективное, просто выживать. Сейчас я вам покажу наш родник. Я вам давно его не показывала.
Но здесь, конечно, скользко. Спускаться я туда не буду. Но так, Рекс, нельзя туда. Но судя по тому, что вода движется, там пупырышки идут, родник работает, он живой. Ой, боже мой, вот каскадер. И люди ходят туда за водичкой. Вот она там активно стекает, вода. То есть все в норме. Хоть вот это все сделали просто зря, оно давно не функционирует. Там насыпали щебенку, поперекрывали все каналы. Эти все роднички, которые там работали. И сейчас родники новые пробили где-то там со дна. Даже в стороне уже нет. Там со стороны они били, текла водичка, вытекала. Теперь идут со дна. И все-таки родничок работает. Люди любят эту воду. А многие ходят сюда за водичкой круглый год. Ну, у нас на даче своя вода, довольно неплохая, поэтому эту воду я никогда не беру. Лес, как у Ивана Шишкина, художника. Помните, «Три медведя»? У меня в детстве висела над кроватью такая картина. И вот это вот, когда я наблюдаю за этими деревьями, вот эти пейзажи мне напоминают картину Шишкина «Три медведя». Вот здесь, в этих местах, всегда было очень много ложных опят, всяких поганок и нормальных, хороших опят. Но сейчас, вы видите, ни одного, никакого грибочка я здесь не наблюдаю. Ни ядовитых, ни съедобных, ничего здесь нет. Почему? Не знаю. Может, потому что все-таки залито, сильно пересыхают грибницы. Вот дождики как бы идут периодически. И мне кажется, пора бы уже чему-то вырасти. Но, видимо, так, как нам хочется, в природе не бывает. Грибов никаких нет. Бесполезно искать, и не буду я тратить свое время на это. Сейчас мы еще зазырнем на одну полянку, где мы всегда собирали много опят, прям много опят. Здесь множество перегнивших деревьев, как бы есть для них почва, где расти. Вот все условия, но просто неурожайный год на грибы. Сейчас я посмотрю полянку с опятами еще и посмотрю вверху, там, где мы собирали рядовку серую. Может быть, рядовка наросла. Ведь вешенка же наросла. Чуть позже я вам покажу сюжет про вешенку. Вот на этой поляне было всегда много-много опят. Вот идем на дачу, собираем. Идем с дачи, собираем. Ну, бери, прям не хочу. А сейчас нигде. Даже и намека нету. Хотя бы маленький найти опенок. Зато здесь много хорошей земли с перегноем. Вот сюда-то как раз и нужно прийти за землей, потому что мы в начале спуска пытались набрать землю, но там фактически нету перегноя. А земля сейчас мокрая, сырая, тяжелая, поэтому нести тяжело. Вот здесь вот мы раньше набирали. Чистенькая, здесь нету никаких брошенного мусора людьми. Вот здесь как раз и нужно прийти и набрать земельку для рассады. Как я говорила, мы всегда набираем осенью. Видите, как перегнил дуб, упал. Здесь опасно, конечно, вот когда сильный ветер, они так скрипят и падают.
Лежат никому не нужные, вот мхом уже покрылись. Вот так вот. Сейчас-то больше людей стали дровами топить. Ну, мне кажется, от такого дерева уже трухлого никакого тепла. Поэтому они и лежат. Так, ладно. Все, осталось только место с рядовкой серой. Туда сейчас зазырнем. Здесь пустота. Вот как все. Дубы колдуны, которые что-то шепчут в тумане. Вот раньше тут такая была прекрасная дорожка. А сейчас тропа вот так волнами обходим все эти упавшие огромные дубы. Вот так, видите, как корни поперегнивали. Приходится обходить. На мой взгляд, все-таки тут болотистая местность. Тут просто много сырости. Вот, корни перегнили, мне кажется, от переизбытка влаги. Потому что растут же деревья и по 150 лет дубы и больше. И ничего с ними не случается. Вот я тоже, наверное, такой человек. Не так мне грибы нужны, как сам процесс. Вот с детства с отцом мы приучены были в лес ходить. И вот эти поиски, особенно когда что-то находишь, прям адреналин какой-то, это настолько приятно. Ну, к сожалению, ничего я не нахожу. От слова совсем. Ничего не нахожу. Так, буду подниматься сейчас на этот бугорчик. Рексюха, ты не устал? Нет? Да, Рексику тоже нравится все это. Ой, друзья, живет он у меня уже больше месяца, этот пес. И никаких надежд нет на то, чтобы его куда-то пристроить. Сейчас щенков подбрасывают, Елене Владимировне 2 щенков подбросили. Собак выбрасывают, котов выбрасывают, люди уезжают, и животные им не нужны. Поэтому очень-очень тяжело. Смотрите, нашла поганки. Хотя бы поганки появились. Хотя бы что-то говорит о том, что это все-таки осень. Поздняя осень, когда всегда было полно грибов. Но поганки нам не нужны. А вот и солнышко выяснилось. Вот так вот. И сегодня достаточно тепло. Комфортно. И совсем не ноябрьская погода. Ну и осталось вам показать последнее место, где я всегда собирала рядовку серую. Прям уже заморозки были в конце ноября, а мы раньше здесь собирали. Но никаких намеков и признаков того, что тут вообще бывают грибы, нету. Как видите, пусто, пусто, нигде никакого, ни одного грибочка. Не только рядовки, вообще никаких. Так что грибы сегодня не удались, но гулять так гулять. Сейчас я выйду из леса и пройдусь еще в одну посадочку. Вот туда я сейчас прогуляюсь, в осиновую посадку. Но в осиновой посадке я всегда себя плохо чувствую. Я уже говорила, что дубы дают энергию свою, а осина отбирает. Вот
Это все не мифы, это правда. Попробуйте сами. Пойду загляну. Там я в прошлом году собирала шампиньоны. А вдруг они в этом году наросли? Здесь тоже пусто. Вчера я видела, ходили, бродили группками женщины по посадочкам, по всем этим. То, я думаю, если что-то и встретилось, то они подобрали. Но если бы были грибы, то где-то хотя бы 1-2 обычно подрастают за ночь. Люди бы пропустили. Все ведь невозможно заметить. Но их нету совсем. В этом году однозначно грибов просто нету. Ну и ничего. Прогулялись мы, подышали воздушком. Теперь пойдем на дачу. А кто скажет, что вот эти пейзажи осенние, они некрасивые? Посмотрите, у них свой шарм, своя романтика. Это для тех, кто любит и понимает тонкую красоту. Вот такие гиганты осины со светлыми стволами сбросили свою листву, приготовились к зиме. Вот такие цинковые по небу облака. Иногда проскакивает солнышко, и там на заднем фоне вот такие рыжие дубы, которые еще не совсем сбросили свои осенние одеяния и не совсем приготовились к зиме. Но уже не октябрь, ноябрь кричит о том, что он активно набирает свою фазу, свои права. А там еще то ли дачник, то ли рыбалка с рюкзаками. Так что не я сегодня одна брожу, путешествую. В прошлом году здесь по надпольям траве я нашла целую поляну шампиньонов, и больших, и маленьких, белоснежные, а под низом темные. Ну, вы знаете, я думаю, эти грибы в этом году не вижу ни одного. В этом году почему-то грибы не захотели нас порадовать. Так, ну и все. Не буду больше даже тратить время. Ну, а этот пейзаж вам знаком по моим видео. Я частенько этот поворот, этот угол снимаю на свой канал. Мне очень нравится здесь вот такое сочетание: город-дача, поле и дорожка к нам на дачу. Этот пейзаж хорош во все времена года. Это дорога к ставочку, по которой ездят рыбалки, а все-таки этот человек, он поехал прямо, значит, это кто-то из наших дачников. Друзья, а теперь вернемся на пару дней раньше. И этот сюжет снимала у нас на даче я и никто другой. Посмотрите, пожалуйста. Друзья, что я обнаружила? Проходила мимо. Это Сережа срезал здесь старый трухлый орех грецкий. И вы посмотрите, что здесь. Вот это съедобные грибы. Кто знает, это вешенки. Вот. Видите, как они растут? Главное, откуда здесь их споры взялись, которыми они размножаются. Вот, сейчас я попробую срезать, вам покажу. Но я сейчас сказала, Сережа и тетя Аня, они, конечно же, заберут. Они хозяева этих грибов, получается. Это ж, смотрите, это ж он срезал это дерево. Ой, красота, красота. Маленькие оставим, пусть еще подрастут. Тетя Ань! Идите сюда! Здесь Аня придет, и я ей вручу по справедливости.
Смотрите. Красота. Вот это да. Вот это да. Проходка какая. Их буквально закипятить, слить водичку и так пару раз. А потом проварить минут 30 и все. Можно суп варить, можно жарить. Какая пюрешка, картошка вкусная с ними. О! О! Они еще нарастут. Маленький пусть. Откроем вот так вот. Даже так. Ну и здесь тоже. Срежем. Вот так. О. Ой, обожаю собирать грибы. Это... Тетя Ань, вот это находка. Только откуда эти споры взялись, я не понимаю. Да, прямо вот Сережа срезал, поэтому это ваши по справедливости. Знаете, я вам даже... Не, тетя Ань, забирайте. О, тетя Аня на суп. Или картошечку сделайте, пюрешку. На двоих, я думаю, хватит. Ой, как приятно. Да. Еще вдали два велосипедиста. Еще кто-то по такой погоде не рискнул на велосипедах. И они уже возвращаются назад. Это дачники с первого домика. А здесь, конечно, дорогу расквасило. Сюда на велосипеде явно я бы не проехала. А за этими грибами я наблюдаю несколько дней. На въезде на дачу выросли вот такие симпатульки, красотульки, на вид аппетитные. И вот даже вот такие огромные. Но что это за грибы, я не знаю. Наши дачники говорят, что они якобы съедобные, а сами почему-то их не собирают. Поэтому я рисковать не буду. То, что не знаю, я никогда не беру. Туда дальше, в хаще заросли, я и проходить не буду. Думаю, что наши грибники вчера все эти места тщательно обследовали. И думаю, что там ничего нету, если даже что-то и было. Одинокий в серой толпе. А вокруг уже все без листвы. Вот и закончился период осенних ярких радужных цветов. И наступил период после осеннего бала. Период в ожидании зимы. Выглянуло солнышко, и настроение значительно улучшилось, как-то стало слегка веселее, переливается, заиграло все это оставшееся цветное. И не будем грустить. Я думаю, что зима промелькнет очень быстро. Какой она будет, неизвестно. Но по-любому весна наступит. По-любому она придет. И все будет хорошо. Ну и кусочек вам дачи 2 ноября. Пришлепали мы с Рексом сюда. Смотрите, все залито солнышком. Оно еще пригревает, кстати. Вот такое ноябрьское яркое солнышко. Здесь я все убрала. Розы засыпала золой обильно. Все замела. Но яблоня еще трусит своей листвой, которую она не совсем сбросила. Поэтому продолжение следует. К сожалению.
А там уже яблоня без листьев. Все чистенькое. Сыро сегодня. Я думаю, вам видно, сколько много влаги. Так, розы я где могла связала, эти самые колючие. То еще нет, ньюдаун. Обрезала сентябрины высокие и решила все-таки оставить верхушки. Где-то что-то прикрою. Вот там кучка, там тоже в кучках лежат. Здесь поубирала подпоры от роз. Все там вот сложила пока, чтобы низ не гнил в земле. Обрезала эту чайную розу старинную, вырезала все тонкое, которая сильно загущенная. Она зимует вот просто так, без укрытия. Это самая неприхотливая роза. Здесь тоже все вырезала лишнее. А это жасмин еще вот такой вот оранжевый. Он еще не хочет встречать зиму. Здесь розариум Ютерсон связала. Это старенькая, вот так я оставлю. Придется какой-то домик ей сделать. Вот, видите, они уже никакие, эти сентябрины. И тут посадила я 3 розы. 2 оттуда. Здесь Бенджамин Бриттон. И еще какая-то розово-сиреневая роза. И здесь роза, которую я делала попытки несколько лет пересадить, но так не пересадила. Это Эйфелевая башня. Это чайно-гибридная роза, бокаловидная, нежно-розовый цвет. Я думаю, что здесь им достаточно и света, и солнца. Здесь полянка вот такая получилась, пустоватая. Это клубника, не клубника, не понять, что это, чисто декоративных. Я ее держала в целях, она цветет, но никогда не плодит, какая-то дикая. Вот. И вот эти вот оставила палочки из-под сентябрин, где-то что-то придавить, прижать. В общем-то, все пригодится. Вырезала ирисы, которые уже присохли, там зелененькие, оставила акцентик. В общем-то, эти дни я этим и занималась. Некоторые розы Чиппендейл, там вот на заднем плане, вообще еще с зеленой листвой, вообще еще никаких признаков осенних. Пусть постоит, но потом я ее тоже буду связывать, снизу листву обрезать и наклонять. Розы обязательно все буду укрывать. Тоскливо скучает по лету столик. Редко сейчас кто за него садится. И смотрите, как я связала розу Вестерленд. Не стала недовызревшие верхушки обрезать. Мне очень хочется видеть ее высокую. Буду надеяться, что все это перезимует. Хоть вот на это все придется делать домик. Вот такой себе домик, чтобы ее укрыть. Охраняет коротыш на солнышке. А это кучка листьев. Это она здесь укрывает мою почвопокровную розу, потому что она сильно обмерзает каждый год. Так вот ветром сюда надуло, так я решила и оставить. Остальное все убрала. Здесь зелененькие те розы, которые пересадила, пророщенные мною из черенков. Я на них просто по ведру земли или окучу хорошо. Тут земли достаточно. Так они будут зимовать. Осень в этом году аномальная по своей погоде. Тепло, тепло. Не скажешь, что сегодня 2 ноября. Ягоды гаджи еще зеленые.
хочу сказать, что грибов мы не насобирали, зато сейчас с Рекса сняла 3 клещей. Они не успели всосаться. Ну вот на шерстяке черненькие. Он начал чухать, видимо, они лазили, ползали под ним. И я их сейчас вот раздавила. Огромные клещаки. Кошмар. Так что, любители животных, у нас в лесу будьте осторожны. И в траве, и в лесу, особенно в дубовом, очень много клещей. Очень. Ну и хочу показать, Оксана дала мне лук Шмидт. Он и съедобный, и очень красиво, декоративно цветет небольшими розово-сиреневыми помпончиками. Ну, друзья, а что касается этого гриба зонтик, то я сейчас покажу, что я с ним сделаю. Я этот гриб сейчас поломаю на маленькие кусочки и закопаю вот под этой березкой. Я знаю, что грибы размножаются спорами, грибными спорами. Вот, может быть, он здесь в земельке, как раз много влаги. Может быть, он и размножится спорами грибными. Не знаю, как их размножают. Как-то там замачивают в воде, смотрела видео. Как-то там настаивают сколько-то дней. Но я никогда этим не занималась, и некогда мне. Я вот так вот разломила его. Сам он тут настоится во влажной земле. Если суждено, то суждено. Как-то ж они размножаются по всему лесу, эти грибы. Вот. И, конечно же, вот так вот аккуратненько засыплю землей. Все это аккуратно прижму. Вот так вот. И пусть размножается. Так что, если у меня появятся грибы-зонтики, это не случайно. Ну и, друзья, в лесу я ничего не нашла, но зато на даче нашла. Вот так вот аккуратно рядочком. Вот такие вот грибочки. Я не знаю, что это за грибы. Здесь нужна консультация специалиста. Трогать я их не буду. Вот они, смотрите, полукругом. Здесь покрупнее. Сюда поменьше. Тут вот я притоптала уже. То есть они идут рядочком. Это какая-то рядовка. Вот, смотрите, сюда пошли. Вот здесь. Это рядовка. Но съедобна ли она, эта рядовка, я не знаю. Поэтому трогать эти грибы я не буду. Никогда не собираю грибы, которые я не знаю. Да, Рекс? Рекс тоже согласен со мной, что нельзя ни в коем случае собирать незнакомые грибы. Ни в коем случае. Это нужно спросить Акимовну, тетю Нину. Они заядлые грибники. Что они скажут по этому поводу? Прошло 2 дня. Пойду сейчас проверю тот пенек, где росли вешенки. Мне ж очень интересно. Просто раздирает любопытство, наросли ли они там еще. Чудес не бывает. Грибы не наросли. Единственные тут маленькие совсем остались. Но я их не буду трогать. Здесь маленькие. Пусть подрастают. Тут я прикрыла. Вот это как раз то, о чем я вам говорила, когда шла по лесу, что грибник – это первый, кто успел, тот и собрал. А потом уже это называется не грибы, а остатки. Вот так прикрою я их. Может, даже еще золу немножко притрушу. Может, еще нарастут, если тепло будет. Спасибо, что смотрите мой канал. Кому нравится со мной прогуливаться,
на дачу и по лесу. Кому нравится смотреть мои самые простые, самые обычные сюжеты, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. А я, как всегда, вам желаю всего самого наилучшего, мира и добра, здоровья вашим детям, благополучия в ваших семьях. До свидания. Пока-пока. Да, камера не дает, не передает такие тучи интересные, перьями какими-то. А здесь ноябрьские облака вечерние. Сейчас только 5 час, уже темно.